Друзья, с вами я Лунара, и сегодня сопровождение с, с, с мадами э, хоронными мадами. Часть вторая. Поехали. Really так, мы на на том, что у меня Мой собственный сусид, якую вы высадили, у меня конечно, конечно сусиды. Убиваю сразу. Не подумавши сразу. Не. Кищал, короче. ЧМСБ будет. Чист. Чтоб жизнь, мені не казалось Ну тут нікого немає. Хочу на карті показує. Ладно. Може есть Magic? Ну, нам зараз знову снова надо будет перепивать все. Вообще, как будто я в первый раз с этим Оп! Что за шлечко? Оп! Я казала тогда, что я пойду в ту хату в следующий секве. Опа, а тут хтось знову. на карті показывай. Так. Топор на подготовь сразу. Так. Ну, ми тут-то? Так-то. Так, ну, давайте. Ну, мы это не на Що? Mm. Ну тут то пока что ничего странного не выйдет. Mm. Все кажется, то туда и пятнат. Меня кто -то достал? -то. Mm. Кусочки железа, пшеничка. Все шикарно. Oh! Золото яблочко. Вообще, соседи прям не жалеют чем мы какого ну она мы оставим его не у картошка, но еще мы не помало чем мы интересовались Ладно. ну давай ты далее оп ну вот тут-то пока что такого ничего страшного не было давай туда все а еще палочки надо будет забрать. Семена. Кстати, нам тебе мягче кусты не надо вообще. Пшеница, ну точно надо. Ну, я тут зауталась, что можно. Давайте. Сюда. Опа. Так. Ну, так. Вода. Так-то. Так. -то. так. Ну, ничего нету. не оплачь. Кусочки железа. Кстати, надо взять один кусочек железа. Ну, картошку можно взять с собой. Mm -hmm. я мешал, мне тут то Ух, мне надо надо. Mm -hmm. ну, давай то все. Значит тебе. Ладно. Здесь звуки было. Так. Все на то голосные звуки. Значит, чуть-чуть. Ну, чуть -чуть. ну давай это чуть-чуть так. Вот уши боляются, так уши болят Нормально. Ну все, в принципе. Мы этой хату залутали. Та, так, девушки, матрошки, что-то голосно. А это так. Вы издеваетесь. че за, за мной, издеваетесь что ли? Ну, хотя бы это так сильно уже что-то. Это все. Ох, так. Ну, давайте сначала по Мы сходим в то здание. Значит, тут было таких выключений. Да. Ну, кстати, на карте сейчас не ходу отключается. Все добро. А вы жаль, что сусидив тех не маю. Ну ладно. Может, потом изъявлюсь. Кстати, я так и не изрубила факела. Тык-тык-тык у нас вот такие свои дружелюбие. Чего? Чи... Бо... А чё че, ночь? А чё? Че... Ну ладно. Типа тут аж мало ли для лекарства, это что-то? Я тут точно экраны бачу. М -м. Ну, к честно, так сказать, мне тоже страшно, я аж пропотела таких же звуков громких. К честно, чего не свечи? То и вправду так даже стрёмно. Нет, книжки мне не надо. М ну, кушать им не надо тут. -то. -то. Да, это почему то механизм, мозговый взять. Ну, бляха, мы на вправду страшно. Вы шуток. Так. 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 Ну, эффектики никаких нет. звуки тут так и поле. Дождь. Так-то. Хм. Так. Чего мы тянем здесь? Если вам подобається это все, то ставьте лайки и подписывайтесь. А, мы будем такие и продолжать. Так, то переспим що ли, эту ночь. Ну, не такие дай кайфове місце. Так, то. Це би. Ну, конечно же, соседей тох нема. Тебе звуки не напрягают. Вы ведь видели, что голубь так круто. Что земля творится? Птичка с собой высылается Птичка с собой а это сходим туда, под овце, в принципе Пора спим, молния а то чуть-чуть не такие себе. Так то. Чего? Это. Пошли, Сикова, Зай. В смысле? Ну чё? чё? Чё я? Чё? В смысле? Чё ты такие злые? Какие ты такие злые? Я не понимаю. Эй. А хватит обзываться. Ладно. А ну чё... А на тему, если вам понравилось, ставьте лайки, то подписывайтесь. Всем удачи, всем пока-пока, пока. -пока, пока.